Здравствуйте, уважаемые телезрители. Программа актуальна вашему вниманию. В студии для вас работает Михаил Городецкий. Сегодня говорим об админреформе в действии, я бы так, наверное, сказал. Вот речь идет о том, что согласно админреформе ликвидированы были управления Министерства экологии в регионах, в областях. И им на замену были созданы подобные, скажем так, подразделения, структуры при областных государственных администрациях. Что в результате получилось, какой эффект вот от таких нововведений, об этом мы сегодня говорим с нашими экспертами, заместителем председателя Национального экологического центра Украины Алексеем Василюком и экологом Катериной Борисенко. Я приветствую вас, уважаемые эксперты. Ну, скажем так, как бы для всех, вот когда начиналась админреформа, было понятно, что это вроде как хорошо, это нормально, потому что действительно армия чиновников, министерств, управлений, не знаю, различных вот таких структур, которые, собственно, сидели, скажем так, вот на госбюджете и... Ну, их эффективность была такой довольно, скажем, под большим вопросом как бы все это воспринималось позитивно. Что вот в результате получилось, вы как экологи, эксперты, которые постоянно вот сидите на этой теме, занимаетесь, что вот в результате вот такой смены, замены, скажем, управлений от министерства на управление или отделы, наверное, в, при облгосадминистрациях? Ну, собственно, действительно, админреформа, в принципе, хорошая вещь, привести в порядок уменьшить количество чиновников, привести в порядок структуру органов власти. Но а, в случае с предохранной э, частью э, власти э, мы считаем, что была дополнительная цель уменьшить влияние государства на природопользование и на нарушителей предохранного законодательства к сожалению в результате админреформы очень сильно пострадала та вот предохранная система которая строилась собственно всю историю независимой украины а произошло три вещи во первых была ликвидирована э, государственная служба заповедного дела. Админреформа, в принципе, распоряжается ликвидировать все государственные службы. В новой структуре власти нет, нет такой э, категории э, высших органов э, власти, как э, госслужба. Но тем не менее почему-то служба геологии недр, вот она работает, работает. Э, да, почему-то ее не ликвидировали, другие не ликвидировали, а государственную службу заповедного дела ликвидировали. А следующий этап – это э, был довольно скандальный закон мы его все называем законом мирошниченко закон который э, все функции минприроды э, со всех законов э, подчистил и исправил на функции не существующих тогда подразделений областной администрации. То есть вот где-то, где бы в законах не было написано, что тот то тот то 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 делают областные подразделения Минприроды. Все это было зачищено, и в результате произошла третья фаза – это полная отмена, вообще упразднение областных подразделений Минприроды. А, а они, собственно, делали основную массу всего, что делает Минприроды. А, и вместо них тех же людей на самом деле набрали в, нов, в новосозданный департамент обл. администрации. Что получилось? То есть, для тех людей, которые работают там, на самом деле меньше всего что-то изменилось. Они остались работать часто на тех же, за теми же столами, на похожих должностях, в тех же кабинетах, у них только вывеска изменилась. Но для государства наступил коллапс, потому что раньше было одно министерство, и оно реализовало в каждой области свои функции через свои областные органы. И вот самое такое понятное, это выдача разрешений, например. Каждое предприятие, каждое загрязнение, каждая рубка, все, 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 что происходит в государстве, имеет какое-то отношение к окружающей среде, оно должно получать согласование. Да, <coughs> Минприроды будет давать вот эти сотни тысяч, конечно же несколько человек в отделе экспертиз Минприроды, они не, не в состоянии давать вот эти вот сотни тысяч согласований. То есть какое-то время, пока эти департаменты не начали работать вообще, все у нас в Украине несколько месяцев работало без экологических согласований. У нас же не останавливали предприятия, не прекращали вывоз мусора и рубку леса, пока продолжалась админреформа, пока это не были, не сформировались вот эти департаменты при обладминистрациях, администрациях, департаменты экологии. Вообще все происходило без экологических согласований. Далее а Минприрода теперь не может выполнять те функции, которые сама обязаны. Ну, вот самый простой пример. Ежегодно издавалась раньше национальный доклад о состоянии окружающей среды. Единственный официальный документ, что у нас с окружающей да, средой да, происходит. Такой отчет, да. да, этот отчет Своего формируется города. путем такого суммирования всех областных отчетов. Ни одна область больше не имеет функции подготовки таких отчетов. Все, мы больше не можем получить никакой информации по большому счету, кроме вот, ну, если мы занимаемся каким-то там своим маленьким, маленькой темой, отдельной узкой темой. Мы в этой теме разбираемся, мы знаем. Но обо всем остальном нам негде почитать. Далее. А, так вышло, что вот раньше все эти органы, областные подразделения Минприроды, они все были одинаковые, подчинялись одному министерству. Сейчас каждая область создала себе свой департамент со своим положением, со своими функциями. Они подчиняются только обл. администрации, и это тянет за собой два просто катастрофических моментов. Во-первых, раньше, э, ну, понятно, что предохранная отрасль это такая мешающая отрасль. Для каждого, кто хочет пользоваться ресурсами, зарабатывать там, строиться. Для бизнеса, да. Да, для, для бизнеса для предохранная это, отрасль да. это, это, это отрасль, которая ему мешает. И часто бизнес, естественно, ну, так уж у нас сложилась э, ситуация, часто бизнес он каким-то образом связан с местной властью. Тяжело иметь бизнес, который там противоречит, допустим, местной власти. И вот теперь, если ранее любой бизнес должен был согласовываться с Министерством управлением и оно делало, ну хочется верить преимущественно делало то, что ему говорило минприроды то есть поддерживало государственную предохранную политику, то сейчас оно делает то, что ему говорит руководства области. И, соответственно, нынешний этот департамент, он больше не является палкой в колесах каких-то местных идей пародопользования. То есть уровень, скажем да. так, намного да, ниже. Да, контроль, контроль очень, очень сильно утерян. Но это еще пол проблемы. Вторая половина проблемы — это то, что касается самих положений. Мы проанализировали все, все положения о новосозданных департаментах. Это, э это стоит какого-то, не знаю, как минимум такого публицистического, документального там, кинофильма, сериала, это рассказывать можно бесконечно. Ну каждый, что там каждый, в каждый, Каждая область себе написала просто то, что ей хотелось. Часто видно, что просто, допустим, местные лесники написали вот все, что им раньше не, не, не разрешали, все вот это теперь этот департамент согласовывает. Все, что охотникам не разрешали, все согласовывает. Допустим, в Запорожской области э, новосозданный департамент экологии и природных ресурсов э, имеет функции согласовывать строительство в заповедных объектах, а в шести департ... у шести департаментов является... есть функция согласовывать охоту в заповедных объектах. Это две формы деятельности, которые вообще запрещены законодательством. Почти все департаменты имеют функцию согласовывать э, сжигание сухой растительности осенью. Это вообще это админ ответственность, административный кодекс 77.1 статья. За это чиновники имеют и простые жители имеют очень серьезную административную ответственность в форме штрафа. А этот департамент почему-то имеет функцию давать на это разрешение. А некоторые департаменты, допустим, в Полтавской и Сумской области, как ни странно, вообще называются не департаментами экологии, а департаменты там, нефтегазового комплекса предопользование там, и так далее. И вообще все их положение направлено полностью на то, как беспрепятственно согласовать э добычу полезных ископаемых, никаких предохранных, у них нет даже функции. Да, э, защиты природы. За, да, защиты природы. Так, да? А две области Донецкая и Житомирская вообще забыли вспомнить о природно-заповедном фонде. То есть в этих областях вообще нет ни одного чиновника на сегодня, э, который бы отвечал за природно-заповедный фонд. Если я не ошибаюсь, 12... Э, а восемь площади Житомирской области это заповедные территории. И в области нет ни одного человека, с которого можно что что либо спросить об этих территориях. То есть люди не знают просто элементарно законов или я вот и ваш а, вывод какой вывод? Мнение? Вывод наш такой, что, ну, во-первых, э, админреформа была непродуманной скорее всего, она была не продуманной, об этом не подумали, сделали то, что хотели, а что получилось помимо этого, ну в принципе, авторы админреформы сейчас за пределами Украины мы у них не можем спросить. Не, но есть законы, а, есть. Они да. Существуют, и поэтому и они сейчас, работать, и сейчас, независимо. поскольку, да. Но сейчас, когда админреформа произошла на таком очень высоком уровне, это несколько законов Украины, несколько постановлений Кабмина и указ Конечно. президента. Естественно, вот просто так вот сейчас сказать, вот, ну, плохо вышло. Давайте это все отменим. Так это, естественно, это не так просто отменить. Поэтому сейчас та новая власть, которая пришла сейчас, для нее это очень тяжелое наследие. Ей придется это все исправлять. То есть за один 2013 год предыдущая власть вообще разрушила предохранную систему, которая строилась больше 20 лет. И теперь новая власть ее по большому счету нужно строить с нуля. Вот. Но новая власть в этом плане тоже не очень активна. Но тут уже лучше расскажет Катерина. Она занимается этим, поэтому. Да, пожалуйста. Я Что вы еще можете просто... добавить? Или? Рассказать об этой админреформе вот, с позиции тоже, заповедного фонда. То есть, если раньше э, было министерство, там, э, где работают э, э, чуть более 200 человек, и областные управления экологии, в каждом из которых работало около 60 человек. И был в каждом из этих управлений отдел природно заповедного фонда, который занимался созданием объектов э, заповедных местного значения, то сейчас после этой админреформы в Минприроды за создание заповедных территорий по всей Украине, поскольку департаменты теперь, в некоторых из них эти функции остались в положениях, а в некоторых нет, то занимается два человека на всю Украину, как бы по факту. <laughs> то есть возникла такая, можно сказать, законодательная коллизия, когда… В законе про Природно-заповедный фонд Украины, где прописана процедура создания заповедных территорий, написано, что э, заповедные территории местного значения создают областные управления, собирают документы. Э, то теперь просто их не существует, и как бы эти функции некому выполнять, фактически. Ну, а вот, кстати, сами представители заповедников, скажем так, заповедного фонда: да, если буду говорить, таким юридическим языком. Они молчат, они возмущаются, они, они, они действуют или или бездействуют. То есть как а, бы от них реакция должна ну, быть. Ну действует, бездействует. Они как бы ну вот мы представители общественности, мы имеем свою позицию и ну вот у нас позиция такая, мы об этом рассказываем, мы как-то пытаемся что-то делать. Вот, но а, директора, допустим, объектов природно-заповедного фонда, там заповедников, национальных парков, у них руки более связаны, чем у нас они некоторые вещи кто-то может просто боится сказать, а кто-то просто не имеет такой возможности, поэтому из того, что мы с ними общаемся, они все очень ну, возмущены и взволнованы тем, что отсутствие, нынешнее отсутствие областных подразделений Минприроды не дает им возможность согласовывать так званые лимиты. Ну, это такая, в принципе, частично сомнительная вещь в вопросах охраны природы. Но, тем не менее, национальный парк, который включает в себя не только абсолютно заповедные участки, а и участки, на которых хозяйственная деятельность ведется, он, ну, допустим, часть Леса является лесхозом, и там просто охранники национального парка охраняют от браконьерства и так далее. Часть действительно абсолютно заповедная. Но там, где это лесхоз, лесхоз не может согласовать даже санитарную рубку потому что просто нет органа, который бы должен был ему согласовать. То есть вчера, когда создавался национальный парк, им, многим землепользователям, которые вошли в состав национальных парков, сказали, ребята, вот вы неплохо работаете, у вас природа, ну, раз уж тут создается национальный парк, природа с вашим с тем, как вы работаете, сохраняется, поэтому вот вы будете национальным парком, вот этот орган будет вам ежегодно согласовывать всякие вещи, если вы не будете чего-то там экстраординарного, вредного хотеть, то, в общем-то, спокойно вы будете жить в составе национального парка. Естественно, многие согласились, пошли на это, а сейчас нет органа, сейчас они, все эти предприятия или даже люди, которые э, какую-то деятельность осуществляют, они вообще не могут, грубо говоря, даже ресторан какая-то кафешка, которая находится в селе маленьком на территории национального парка, она не может работать, потому что некому согласовать лимит на рекреационную деятельность. Вот. И, и поэтому выходит, что все землепользователи, которые вошли в состав национальных парков, сейчас... Э функционирует незаконно в связи с тем что нет органа который должен был бы ежегодно узаканивать их деятельность это сильно усложнило ситуацию и поэтому дирекции национальных парков очень возмущены и взволнованы потому что у них со всеми с тем они раньше работали рукообруку в составе единого национального парка. Теперь они с ними со всеми враждуют, и теперь директор национального парка автоматически стал врагом всех остальных, кто в национальный парк входит. Естественно, будь он бесконечно порядочным и честным человеком, он для всех этих людей бы причиной, олицетворением тех проблем, которые всех их объединила. Да, и люди возмущаются. Вот, допустим, мы знаем, вчера было вообще...